Всем привет! С вами снова Серлина Оксана, и перед вами масло Эфирмин косметическое направленного действия. Хороший продукт в аптечке, если вы повредили кожный покров, если у вас начался ринит, герпес вышел, стоматит, началась ангина, молочница. При ушном отите вам поможет, при заболеваниях толстой кишки, обморожениях, ожогах, язвах, ссадинах, ушибах, порезах и других повреждениях кожных покровов. Если у вас есть застарелые рубцы, тоже можно обрабатывать. Гнойные инфекции, заболевания прямой кишки. Вот. Хороший продукт. Каменное масло, да, у нас с белым умиё. Оно широко применяется в профилактике и комплексном лечении сахарного диабета и ожирения, ОРВИ и гриппа, заболеваний пищеварительной, нервной, мочевыводящей половой систем, дерматологических, проктологических, онкологических, сердечно-сосудистых заболеваний, заболеваний опорно-двигательного аппарата щитовидной железы, органов дыхания, зубов и полости рта, органов зрения. При регулярном употреблении каменного масла нормализует процессы внутренней биорегуляции организма, способствуя полноценной и слаженной работе всех его систем. Замечательный сироп от кашля. Для профилактики простуды и гриппа нам помогает за 2 дня избавляться от кашля. По 2 чайные ложечки 3 раза в день во время еды мы добавляем его и принимаем. Вот. Здесь содержатся экстракты солодки, чабреца, шиповника, мать-мачехи, подорожника. Смотрите меня и дальше. С вами была Серлина Оксана. Всем спасибо, всем пока-пока.